Чихачев Никодим. Отрывок из рассказа Михаила Зощенко «30 лет спустя». Мои родители очень горячо меня любили, когда я был маленький, и они дарили мне много подарков. Но когда я чем-нибудь заболевал, родители буквально тогда засыпали меня подарками, а я почему-то очень часто хворал. Главным образом свинкой или ангиной. А моя сестренка Лёля почти никогда не хворала, и она завидовала, что я так часто болею. Она говорила: «Вот погоди, Минька, я тоже когда-нибудь захвораю. Так наши родители тоже, небось, начнут мне накупать всего». Но, как назло, Лёля не хворала, и только раз, поставив стул к камину, она упала и разбила себе лоб. Она охала и стонала, но вместо ожидаемых подарков она от нашей мамы получила несколько шлепков, потому что она подставила стул к камину и хотела достать мамины часики, а это было запрещено. И вот однажды наши родители ушли в театр, и мы с Лёлей остались в комнате. И мы с ней стали играть на маленьком настольном бильярде. И во время игры Лёля, охнув, сказала: «Минька, я сейчас нечаянно проглотила бильярдный шарик. Я держала его во рту, и он у меня через горло провалился вовнутрь. А у нас для бильярда были хотя и маленькие, но удивительно тяжелые металлические шарики». Я испугался, что Лёля проглотила такой тяжелый шарик, и заплакал, потому что подумал, что у нее в животе будет взрыв. Но Лёля сказала: «От этого взрыва не бывает, но болезнь может продолжаться целую вечность. Это не то, что твои свинка и ангина, которые проходят в 3 дня». Лёля легла на диван и стала охать. Вскоре пришли наши родители, и я им рассказал, что случилось. И мои родители испугались до того, что побледнели. Они бросились к дивану, на котором лежала Лёлька, и стали ее целовать и плакать. И сквозь слезы мама спросила Лёльку, что она чувствует в животе. И Лёля сказала: «Я чувствую, что шарик катается там у меня внутри, и мне от этого щекотно и хочется какао и апельсинов». Папа надел пальто и сказал: «Со всей осторожностью разденьте Лёлю и положите ее в постель, а я тем временем сбегаю за врачом». Мама стала раздевать Лёлю, но когда она сняла платье и передник, из кармана передника вдруг выпал бильярдный шарик и покатился под кровать. Папа, который еще не ушел, чрезвычайно нахмурился. Он подошел к бильярдному столику и пересчитал оставшиеся шары. И их оказалось 15, а 16-й шарик лежал под кроватью. Папа сказал: «Лёля нас обманула. В ее животе нет ни одного шарика. Они все здесь». Мама сказала: «Это ненормальная и даже сумасшедшая девочка, иначе я не могу ничем объяснить ее поступок». Папа никогда нас не бил, но тут он дернул Лёлю за косичку и сказал: «Объясни, что это значит». Лёля захныкала, и она нашла, что ответить. Папа сказал: «Она хотела над нами пошутить, но с нами шутки плохи. Целый год она от меня ничего не получит, и целый год она будет ходить в старых башмачках и в старом синеньком платье, которое она так не любит». И наши родители, хлопнув дверью, ушли из комнаты. И я, глядя на Лёлю, не мог удержаться от смеха. Я ей сказал: «Лёля, лучше бы ты подождала, когда захвораешь свинкой, чем идти на такое вранье для получения подарков от наших родителей». И вот представьте себе, прошло 30 лет. 30 лет прошло с тех пор, как произошел этот маленький несчастный случай с бильярдным шариком. И за все эти годы я ни разу не вспомнил об этом случае. И только недавно, когда я стал писать эти рассказы, я припомнил все, что было, и стал об этом думать. И мне показалось, что Лёля обманула родителей совсем не для того, чтобы получить подарки, которые она и без того имела. Она обманула их, видимо, для чего-то другого.